суть инициативы. Медавто Майдана заключается в том, что очень много пострадавших на сегодняшний день и за вчерашний день попали мимо больниц в домашние условия, либо были выписаны больницами по, по причине невозможности или освобождения мест, или невозможности предоставить допомогу, либо по, по другим причинам, но э, люди, которые оказались без э, необходимой медицинской помощи, получив военные травмы, могут э, Год, через несколько дней у этих людей может развиться очень большое осложнение. Я только скажу, что по данным опыта Великой Отечественной войны, по данным Афганистана, если не предоставить вовремя медицинскую помощь, то более 70% этих пострадавших э, получат осложнения, которые могут привести к смерти, к инвалидности и к очень тяжелым последствиям. Поэтому инициатива касается того, что несмотря на то, что э, люди находятся по домам, э, очень много сообщений в интернете и просят помочь, мы организовываем Автомедмайдан. При этом мы просим, чтобы люди, э, врачи-волонтеры, медсестры волонтеры э, обращались к нам мы сможем э, мы, мы хотели бы направлять таких людей в, по квартирам по вызову мы просим чтобы автомобили с авто, э, с авто владельцами которые хотят э, помочь людям в такой ситуации тоже обращались к нам сейчас идет э, формирование таких бригад. Формирование бригад происходит на Михайловской площади, но в интернете мы развернули информационные странички. Они будут сейчас в Фейсбуке, они будут в ВКонтакте, где люди могут найти нашу информацию. Ищите Медавтомайдан, там вы увидите телефоны, куда можно обратиться, во-первых, за помощью, и мы постараемся вам прислать бригаду врачей, и во-вторых, волонтеров, которые хотели бы осуществлять подобную работу. Э, Во-первых, лекарни переполнены, во-вторых, с чем мы столкнулись, это тоже необычное явление, когда люди боятся идти в больницы. Таких людей сотни. Интернет просто пестрит просьбами о том, что просим хирурга приехать перевязать огнестрельное ранение э, тела, бедра. Это люди, которые не пошли в больницу, таких случаев сотни. Це, вот эти сотни, до вас уже подібні такие люди? Я вот, если бы мы через час-два начали говорить, потому что только сейчас готовится информационное середовище, которое должно сообщить людям, что есть такая служба. Мы сейчас готовим саму службу, у нас есть волонтеры, но их мало. Мы готовим по специальностям службы, хирурги, инфекционисты. Я приведу такой пример. На сьогоднішній день около тисячі ранених людей по поразному поводу кожен з цих людей должен бути привіт, например, тих інфекцій, які можуть виникнути при грістрільнам раненні. Я думаю, що ми зможемо добити ці вакцини і зможемо послати врачей для того, щоб вони сучні живі. Хоча б. а як ви кординуєте те, що люди можливо так само встерігаються, щоб до них ну невідомо хто приїздив. Когда мы увидели в интернете, что люди дают свои телефоны и просят врача приехать к ним, то мы поняли, что именно по этому телефону к вам могут приехать именно те, кто вас ищет. Поэтому мы сделали официальный сайт. Это согласовано с медслужбой Евромайдана. Я думаю, уже согласовано со штабом Евромайдана о создании такой службы. Эта служба будет иметь свои телефоны и свои источники обращения они, естественно, будут каким-то образом защищены. Ну, В общем, человеку легче позвонить в место, которое он уверен, что здесь это будет сделано так. И тогда ему на ответ приедет машина. А вы... Да, мы ни в чем не уверены сильно, но стараемся минимизировать риски. А вы собственно, не остерегаетесь, что так само а, милиция может до вас каким-то звернуться и тиснуть через такую вашу деятельность сегодня? Нас через такую деятельность милиция... Мы помогаем людям, мы их лечим. Если у милиции, что ли, возникает хоть одна капля дегтя в таких мыслях, что они могут к нам иметь какие-то претензии, я даже не знаю, что сказать. Но я не боюсь ни милицию, ни Беркута. Я врач и давал клятву Гиппократу.